yeni dövrün tələblərinə uyğun bir diaspora fəaliyyətinə ehtiyac var. Bu qoruyub saxlamaq məsələsi var. Bunu da gənclik ancaq eləyə bilər. Həm cəmiyyətə inteqrasiya olsun, burada heç nəyi itirməsin. Dili, mədəniyyəti, tarixi kökləri bağlılığı. Mən əminəm ki, gənclərimiz bu sahədə qarşısında qoyduğu vəzifələri yerinə yetirəcəkdir. Şanslı. Ukrayna dilində tərcüməsini sizə təqdim edirəm. Böyük kitabdan da gənclərimiz faydalansınlar. Birini mən təqdim edirəm, birini də vəli özü təqdim edirəm. Yüksək mənada atasının məktəbini keçmiş bir oğul kimi, böyük bir dövlətçi məktəbi, böyük bir vətənpərvərlik məktəbi keçir. Necə keçir inşallah? Təhsildə, mədəniyyətdə, vətənə məhəbbətdə, böyük ənənələrdə, Azərbaycançılıq ideyalarının öyrənilməsində bu kitab sizə böyük bir mənə kompas alacaq. Çox sağ olun, minnətdarım. Bir heç bir şey gəlmək istəyirəm ki, məsələn biz Azərbaycanlı gəncəyik. İnanırım sizə ki, bizim cənab prezident haqqında elə sözlər deyirlər ki, sadəcə olaraq cənab prezidentin baxmayışı qəndirə, cənab prezidentimizin simasına belə yer yerinə hörmət qoyur. Sizə göndərəm. Tabii, yaxşı. Onlara çatdırarız, yaxşı. Gələ bilərəm. Bizim mədəniyyətçilərimizlə müəllimimiz İlhamə xanımdır. Həm də deməli mədəniyyət departamentimizin rəhbəridir. Çox sözlə tədbirləri həyata keçirir. İstəyirəm ki, bu hədiyyəmizdən İlhamə xanım alsın. Bu bizim parlament qrupunun adından bizim sizə olan balaca bir hədiyyəmizdir. Çox təşəkkür edirəm. Qız qalası, Bakı. Çarşılar ki, ona nəyəsə bir, başqa bir don yenilirsinə, nəyəsən, amma sadəcə olaraq hamı deyir ki, yaxşı, bu Xocalı ayı nədir də? Xocalı ayı vuran kimi çıxırır ki, Ukraynadan gənclər birliyi plan tədbir keçirdilər. Olub 12 gün, deməli, inisiativ qrup ayının 7 nəfərinin bayaq qrupları buradan çıxıb və yerli təşkilatlarımız qoşulur bizə. Həmin regionlarda yaşayan haqqımız var, ən azından 500-600 nəfər işləşir. Və bütün tədbirlərimizin hamısı da yerli kütləyi Çox belə qurulduyucu bir haldır ki, bizim artıq Azərbaycanda 2000 nəfər deyilsin gənclər burada birləşir. Bunun üçün çox böyük bir haldır. Haldır ki, Ukraynanın həyatında Azərbaycanlı gənclər artıq özünə yer tutur. Çünki siz gənclər bugün Ukrayna dövlətində Azərbaycanı təmsil edirsiniz və Azərbaycanın gələcəyi sizin əlinizdədir. Yəni, Ukraynada yaşayan insanların əlindədir. Və mən elə bilirəm ki, biz düzdür, dəfələrlə mən burada olmuşam, o vaxtlar bizim diaspora da olsun, bizim Azərbaycanlı deputatımız yoxdur. Ukraynada isə yenə bir Zeynalov var, Eduard. Onunla biz, elə deyim ki, qürur duyuruq ki, bir Azərbaycanlı Ukrayna. Gələsiz gənclər təmsil olmasız. Ki, gələcəkdə biz özümüzə yıxdıq. Yəni, Azərbaycan nazirlərdə işləsinlər, Hardasa Mavin olsun, Hardasa Nazir olsun. Bir halda ki, başqa ölkələrdən fərqli olaraq Ukrayna xalqı doğrudan yaxşı qalqdı. Və Ukraynanın dövlət başçısı Yanukovicin, bizim prezidentinə, Tosqunas, iki dəfə vuracaqmışam Yanukovicin prezident seçkilərindən qabaq apardığı qurultaylarda iştirak etmişəm. Yəni, təbii ki, yenə deyirəm, artıq yaşlılar keçib, indi mən həmişə bütün məclislərdə deyirəm, bəzən görürəm bizim deputatlarda. Bir gün buraya dönmək və xüsusilə mənim xarşımın mən ibarətdir ki, bizim yeganə dövlətimizi, prezidentimizi, xalqımızı, Tez-tez məsələlər qaldırmalısınız, Emrə Məlumdən. Biz bir işləyik. Maşallah, əli uzundur. Biz bunlardan bir işləyik. Bilirəm işləyiksiniz, amma mən də belə deyim, tövsiyəm iqtisadiyyatda da, hər şeydə də bizim ancaq ümidimiz siz gənclərədir. Sizə uğurlar arzu edirik, can sağlığı arzu edirik. Arzu edirik ki, həmişə... Прожваш в Украине. Я, идея нашей организации является объединение азербайджанской молодежи, проживающей и обучающейся здесь в Украине. И одновременно сказать что-то на государственном уровне. Но в Рус Байрамы 2011 года увидели центральные площади крупных городов Украины, такие как Днепропетровск, Николаев и Киев. Праздник с древними и богатыми традициями азербайджанского...
За 20-летие государственной независимости Азербайджан стал лидером в своем регионе, был признан международным участником, сердца которого бьются любовь к родине. Мы как молодежь не можем забывать того, что на сегодняшний день не ради свободы своего народа. Сам почтил память шахида 20 января под девизом «Люляшан Мубарис». Девиз мероприятия был выбран в честь трагически погибшего 20 января 1990 года в результате расстрела мирных моряк. В одиночку нанес мощный удар по вражеским силам и погибшего во имя независимости своей родины. В рамках этого проекта в 2011 году по инициативе Саму Мушаров равному количеству жертв Ходжалы. Активная молодежь Саму провела акцию протеста перед представительством ООН и ОБСЕ в Украине с требованием признания международным сообществом геноцида Ходжалы и его политической оценки со стороны международных организаций. Сейчас в Киеве функционирует Ухасский азербайджанский институт имени Гайдара Алиева. Мероприятия, связанных с Азербайджаном, играют важную роль в привлечении молодежи и студентов в общественной работе. Мы тесно наладить отношения со многими ведущими украинскими, азербайджанскими, а также международными общественными организациями, что не является пределом... Цель привлечения молодых и будущих докторов к научной деятельности и медицинской практике. Учитывая актуальность таких проблем, как СПИД, наркомания. Как известно, культура и искусство сближают народы. Именно поэтому проведенные мероприятия... Все возможные, все свои смыслы мы отдаем за Азербайджан, с целью, чтобы Азербайджан победил. Наконец, наша мечта осуществилась. В следующем году Евровидение пройдет в Баку. Эльдар и Нигар – это та парочка, которая принесла победу Азербайджану, и на пути к их победе стоял... Пока в культурном департаменте Союза Азербайджанской молодежи в Украине мы развиваем арт-направление, и с этой целью мы организовали радушный прием. Это все то, что мы увидели вместе с вами. И каждый гость, переступая порог саму, Maddi dəstəklə, hər zaman yəni fikirlərimizə hörmən ola bilər ki, biz gəncəyik, hansısa bir adımız, bir səhv atırıq, bu insan bizə qarşı gəldi, bizlə işləmək istədi. Artıq ona dəstəyimizin sayəsində bu günlərdən artıq Ukraynanın, bölməsin bu günlər Nikolay da Asayirli Xalqlar Üzrə Komitəni sədri. Bu deyək ki, insan olmasın burada Asayirli Xalqlar Üzrə Komitəni sədri. Artıq bizim bu günlər o Nikolay gənclərimiz ehtiyacınəsində, Balqarada, Yunanıda, Azərbaycanda, hamısı artıq bir anar axında var, 28 yaşında bir cavan olanlardan. Sənin ermənilər istəsə belə Nikolay... Biz çox sevindik, gördük ikanı. Doğrudan da həm də sevincimdən görəyinə, digər tərəfdən mən gördüm, sizin tədbirlərə mən xarş edirəm. Bizim parlamentə bu müraciət eləsin, laf birbaşa, laf səfir müraciət eləsin. Misal üçün, qoy baxanlar, Ukraynalılar desin ki, Azərbaycanın gənclər təşkilatının hər hansı bir tədbirinə, Novruz bayramına, nə bilim, nə bayramına görsən deputatlar da gəlmələr. Baba, bu göçməm. Heç də ondan az olmayan maddi dayaq başa düşəm ki, lazımdır. Bunu da gərək biz kömək edirik. Digər iş adamlarımız, minnətlər. Yazıcı jurnalist olaraq, baxın, bunların, bizim gənclərin ilk işidir bu. Bu, gənclər forumu haqqında. Qədiroğlu, gənclər təşkilatı, daha kimlər bilmirəm, amma ideya özüm Qədiroğlunundur. Heydər Əliyevin anım günündə bu kitab minlərcə nüsxə yayılıbdır. Ukraynada və Azərbaycanda. Sağ olsunlar. Ukraynanın bütün ali təhsil olacaqlarının qarşısında bir gənclərimiz bir aksiya elədi. Ulu önlərin müdrik kəlamlarından ibarət ki, yəni birbaşa Ukrayna dil... Olan Astelinin nümayəndələrinin içərisində birincilərdən bir nəfər varsa o da Mövsüm Qədiroğludur. O qədər gözəl verişlər hazırlayıb verir. Bizim xəbərlər proqramda, biz həmişə izləyirik, diqqət edirik, həm mən özdə... Hamımız izləyirik. Mən də özümə görə izləyirəm və çox soruşu, çox gözəl burada verilişlər hazırlayırsan, özdə nə hazırlayırsan da çox gözəl yüksək səviyyədəcədir. Fürsətdən istifadə edib, dünən ki, materiallar görə də minnətdaram edir. Mənim o sözümü qəşək seçib. Sözümü qəşək seçib vermişsiniz ki, parlamentar arası təkcə bu görüş deyil, həm də bu xalqlıqla maraqlısıdır. Öyünsər, səbərimiz də elə o fikri, sanki bir xəbərimiz olmadan belə deyək, təkcə edək. Çox yaxşı görüş. Mən də bir sözü vermək istəyirəm. O ali məktəbdə də dərs deyir. O, deməli, dövləti sivarişi ilə bu Eurovidiyanın qədər əlaqədər gəlir, daşı bir saatdır Bakı haqqında böyük bir film çəkir.
İndi bu film qurtarma xərifəsindədir. Yəqin fevral ayında Moskvada onun prezentasiyası olacaq çox geniş mənada. Mən deyirəm ki, bəli. Biz öz tərəfimizdən, cənab səfimizin dəstəyi ilə böyük bir kino zalın deməli götürəliyə cəhərində kitabə götürəyə bir günlük. Yəni böyük bir hadisə olacaq Bakı haqqında, Bakı haqqında gözəl bir Jurnalistlər həmişə şəxsən mənə dəfələrlə Bakıda suallar verirlər ki, bugünkü həmişə gənclərimizə ümid bəsləmişdim, bəsləyirəm. Amma bugün şahid olur. Mən şahidi yox eləmem. Mən hesab edirəm ki, duydu ki, mən doğrudan da bizim bunu öndərin, o gözəl bir sözü mənim yadıma düşdü ki, aslına görə öz o mübarizliyinə görə, öz o həyatda... Yəni, burada Ukraynada bir çox kifayət qədər Azərbaycanlı, yaxud etnik olan Azərbaycanlı sahibkarlar var. Mən elə düşünürəm ki, olan bir neçəsə, indi cənab səfir icazə versə, günlərin bir günü bir belə bir iclas keçirmək lazımdır. Həmən o sahibkarlar, burada mən çox adam tanıyıram, bəli, Azərbaycanlıların seçiminə pulsuz. Yox, kömək, vallahi. Bilirsiniz ki, burada hər kim mənalı ki. İndi bizim pulumuz yoxdur, bizim cənab səfir icazə versə. Yaxşı deyədi. Dəstək verərik biz də. Bəli. Mən də olan Azərbaycanlıların inan ki, bir fəhr edirəm və qurudur ki, qurudurlarım bu gördüyüm işlərlə. Azərbaycanlı olaraq, bir valideyn olaraq bir şey öz ürəyimdə çox təskinlidir. Bugün bunlar hamısı mənim qardaşım Şahin əzizlərimdir. İkisi də buradadırlar. Yəni bugün biz ürəyim, yəni gedib, mən də valideynlərimə, onların valideynlərində deyəcəyim ki, olan ki, onlar orada tək deyirlər və onlar həmişə fəxr eləmədilər ki, onu elə fəxr eləyəcəklər ki, bu qüvvə, bu ideya onları ona elə gəldi. Çünki onların dövləti güclüdür. Çünki onun bir adamın bildiyiniz kimi belə bizim çox gözəl bir regionda, Lerik, Lənkan regionda relax deyilən istirahat mərkəzi var. Bəzi orada keçirdəsiniz, hansı bir həftədə üzrəcək. Özü fikirlər ki, hazırdəsiniz ki, yəni onun tam dəsi. Bu dövlət səviyyəli bir məsələdir. Cənab Prezident çox böyük əhəmiyyət verir gənclərimizin təşkilatlanmasına. Və ona görə də müvafiq dövrə göstərəcəklər. Bu, kiminsə iltifatı deyil. Bu siyasət də davam edəcək. Sizə uğurlar arzulayıram. İndi biz gedəcəyik. Edir, mən artıq bir neçə gündür, belə deyək ki, Ukraynada bir sıra silsilə tədbirlər həyata keçirildi. Bir gözəl iki dövlətlər arası əlaqələrin möhkəmləndirilməsi, inkişaf elətdirilməsi naminə bir sıra tədbirlər həyata keçirildi və bu günlərim Ukrayna Azərbaycanlı Gənclər Birliyinin ofisində bizim gənclərlə görüş keçirildi. Ümumiyyətlə, fikirlərinizi öyrənmək istəyərdik. Bizim ölkəmizdə dövlət səviyyəsində bir çox sahələrlə yanaşı, həmçinin dövlət səviyyəsində gənclərin inkişafına, onların gələcəkdə müxtəlif ölkələrdə yaşayan Azərbaycanlı gənclərin həmin ölkələrin ictimai siyasi həyatına inteqrasiya olunması üçün birbaşa güclü dəstəklər verilir. Bununla bağlı fikirlərinizi öyrənmək istəyərdik. Yəni, bugünkü görüşdən hansı təəssüratlardan ayrılırsınız? Mənim üçün bugün çox xoşdur ki, bugün üçüncü gündür biz Ukraynada görüşlər keçirdirik.
Mən deyərdim ki, bugünkü bizim Ukraynada yaşayan gənclərimizlə görüşümüzün, mən elə hesab edirəm bu görüş, o görüşlərimizin hamısının bir zirvəsi hesab edirəm. Çünki doğrudan da mən gözləmirdim ki, bizim Ukraynada yaşayan gənclərimiz bu qədər artıq gənclər təşkilatı kimin özünə bir böyük bir yer tuta bilibdir. Və Ukrayna ictimai siyasi həyatında onlar öz işlərini apara bilirlər. Mən gənclərimizə çox böyük ümidlə baxıram və çox sevindim. Hətta sevincimdən həm də kədərləndim, kövrəldim daha doğrusu. O baxımdan ki, mən belə gözəl gənclərimizi gördüm. Gənclərimiz hamısı bir-birlə hazırlıqlı, Ukraynanın ictimai siyasətini bilən bir insanlardırlar. Və mən hesab edirəm ki, gələcəkdə bizim gənclərimiz Ukrayna siyasətində özlərinə xüsusi yer tuta biləcəklər. Və bunun üçün də elə hesab edirəm ki, onlar artıq özləri hazırlaşır, öz istiqamətlərini müəyyənləşdirirlər. Mən gənclərimizə uğurlar arz edirəm. Mən bizim Ukraynada yaşayan, oxuyan, çalışan gənclərin fəaliyyəti ilə tanış olanda Ulu Öndərin məşhur bir kəlamı yadıma düşdü. Ulu Öndər deyir ki, mən fəxr edirəm ki, Azərbaycanlıyam. Mən bugün onların işi ilə tanış olanda, rolika baxanda Ulu Öndərin sözü bir daha mənim qəlbimi titrətdi. Mən sevindim ki, nə yaxşı ki, mən Azərbaycanlıyam və mənim millətimə, mənim ölkəmə məxsus olan bu gənclər nə qədər mübariz, nə qədər ağıllı, nə qədər müdrik və sözün həqiqi mənasında bir deyim var, gənclər bizim gələcəyimizdir. Mən bugün bu gənclərin simasında bir daha əmin oldum ki, sözün həqiqi mənasında Azərbaycanın gələcəyi bu oğlanlar, bu qızlar, söz bu mübariz gənclərdir və biz cəsarətlə Azərbaycanı onlara təhvil verib, onlara təqdim eləyib gedə bilərik. Mən eşq olsun bizim gəncliyimizə, mən fəxr edirəm bizim gəncliyimizə. Çünki bu gəncliyin arxasında bizim böyük dövlətimiz durur, bizim möhtərəm prezidentimiz Heydər Əliyev durur və mən bir də sözümün sonunda bizim hörmətli səfirimizə minnətdaram ki, və mən gördüm ki, səfirliklə bu gənclər birliyi necə təmasda işləyir. Bizim gəncliyimizə, bizim Enullah müəllimin, bizim səfirin necə böyük dəstəyi var. Mən minnətdaram və bütün səfirlər, regionlarda olan bütün səfirlər, ölkələrdə olan bütün səfirlər Azərbaycan gəncliyini belə dəstəkləməli, onlara düzgün istiqamət verməli, onları düzgün istiqamətə yönəltməlidir. Sağ olun. Təşəkkür edirəm. Sağ olun. Одинаковое количество голосов. Мы очень сильно
По промышленной продукции минус 22%, то есть практически 3% промышленного минус. То есть новая власть, президент и коалиция, точнее большинство парламента, которое поддерживает правительство парламентом, как сегодня, не было никогда. То есть да, постоянно президент опирался на какое-то большинство, но... Дружба и взаимопонимание между нашими народами имели руководителями и народами наших республик, имели дружественные отношения и взаимопомощь. Я хорошо помню, что когда в Карабахской войне мы испытывали трудности в вооружении, Украина нам всегда говорила, что за все это время между руководителями наших стран существовал и существуют очень хорошие, поистине дружественные отношения. Особо важную роль в развитии наших двусторонних связей играет Совета, как вы сказали, президентов Азербайджана и Украины. Президенты наших государств часто совершают визиты, обсуждают, чтобы как можно более емким и как можно более приятным. И наши коллеги хорошо знакомы с ним. Госпожа Оксана Белозир, которая и член, и заместитель межпарламентских контактов. То есть она в первую очередь контролирует то, чтобы такие группы действительно работали. Третьяков, который активный член этой группы, и контакты интенсивные, активные. Это можно увидеть и по договорной базе, которая весьма насыщена, это можно увидеть и по тому количеству визитов. И чтобы эти контакты, возможно, немножко больше выливались еще в экономической сфере, нашей торгово-экономической, украинских отношений по торговому обороту, но все-таки, я думаю, потенциал-то у нас намного больше, и то, что Украина... Сейчас, когда и у нас идет очень большой уклон именно на экономизацию международных отношений, то в этом направлении мы сможем достигнуть очень многого. К сожалению, я, кстати, могу поинформировать, что мы на прошлом заседании комитета по иностранным делам одобрили очередной договор нефтепровод Одесса-Броды, и он будет ратифицирован. Я уверен, что он положительно получит решение парламента уже буквально через 4 дня, через 5 дней, в следующую среду. Так что в этом направлении она очень часто ищет пути для своих контактов на азиатском континенте, и мы не всегда умело выходим туда, не всегда умело мы работаем с странами Средней Азии, Центральной Азии, не всегда умело идем дальше в направлении ШОС. Я думаю, что здесь мы можем азийского пространства, он ведь может иметь два абсолютно разных выражения. Может иметь выражение, причем далеко не самыми лучшими его формами, а иногда о нем говорят как продолжение этих контактов, этими контактами, в котором будут очень... мы могли это реализовать. Очень надеемся, что еще и этими составами парламента у нас скоро будут выборы через год, но все-таки сопереживаем тем проблемам, которые могут возникать, и очень надеемся, что на вашей земле всегда будет мир и будет спокойствие, и что основание быть уверенным в счастливом завтрашнем дне. Мы тоже хотели бы, чтобы то же самое было у нас в Украине. Я думаю, наши парламенты в этом направлении возникают какие-то проблемы, которые пробуют втянуть, появляются какие-то инициативы, при которых пробуют втянуть. Приветствую и добрые пожелания руководству Миллимеджиса Азербайджана. Уважаемые коллеги, имели дружественные отношения и взаимопомощь. Я хорошо помню, что когда в Карабахской войне мы испытывали республику, поддерживали Украину нефтопродуктами в период пика сельхозработ. Все это связано в первую очередь тем, что за все это время между руководителями наших Азербайджана и Украины президенты наших государств часто совершают визиты, обсуждают взаимовыгодные вопросы. В октябре прошлого года в рамках Ордена Виктора Янковича в Азербайджан. Эти встречи, несомненно, играют особый роль в еще большом развитии и углублении взаимовыгодных межгосударственных связей между нашими странами во многих областях. В дальнейшем развитии взаимовыгодного сотрудничества с Верховной Радой Украины. Недавно в Санкт-Петербурге в широком масштабе взаимных визитов парламентариев. В связи с этим наша азербайджано-украинская рабочая группа по межпарламентарии и украинцы вполне естественно гордятся своей изумительной страной. Мы рады вашим успехам и желаем вам и всему украинскому народу новых свершений. Хочу отметить, что это взаимные визиты.
Уважаемые коллеги, хотел бы информировать вас о нашем парламенте. Милли Меджлис Азербайджанской Республики является однопалатным парламентом. На этих сессиях ежегодно наш парламент принимает около 300 законов и постановлений. Законы проходят три чтения и передаются на подпись президента. Как у вас помогает, как вы сказали, крайне тоже. Доходы этого сектора в настоящее время направляются в основном на развитие нефтяного сектора, на обеспечение продовольственной безопасности населения и развитие регионов. По этим вопросам, начиная с 2004 года, возлагаются большие надежды в плане... Хотел бы, чтобы у нас принято решение, сегодня состоялось заседание межпарламентской группы Азербайджана. Какие вопросы отразятся на дальнейшей перспективе? Очень важно то, что мы понимаем, что те бесценные связи, которые у нас были, как одно поколение, которое выросло в единой системе, скажем, мы должны передать нашему молодому поколению. Что для этого надо сделать? Вот очень важная тема красной нити сегодня проходила на нашем заседании, это создание межпарламентской ассамблеи. Это очень важно, потому что это уже механизм, который может наработать общие цели, общие задания и интересные взаимоотношения и в экономике, и в политике, и, конечно, в гуманитарной и культурной сфере. Потому что Азербайджан – это большая туристическая страна. Это не только большой такой, знаете, экономическая страна, которая очень... dedim. Bizim prezidentlər arasında, dövlətlər arası, yəni müqavilələr bağlanmağı, bizim parlamentlərin sədrləri, bu yaxınlarda Sankt-Peterburqda Azərbaycan parlamentinin sədri Cənab Oktay Əsədovla Ukrayna Ali Radasının sədri Cənab Litvinin görüşləri olubdu və indi biz Ukrayna-Azərbaycan parlament qrupunun dəvəti ilə bura gəlmişik və təbii ki, əlbəttə, başqa ölkələrdə olduğu üçün biz Ukraynayla daha da bayaq dediyim kimi, strateji bir ölkə olaraq daha da parlamentlər arası əlaqələri yüksətməliyik və inkişaf etdirməliyik. Bu, təkcənə parlamentlər arası əlaqələr deyil, həm də parlamentlər, deputatların görüşü elə xalq diplomatiyasıdır. Xalqın bir-birinə yaxınlaşmasıdır. Mən çox şadam ki, bizim Ukraynada 500 mindən artıq soydaşlarımız yaşayır və özlərini Azərbaycanda kimi hiss eləyir, çox yaxşı da yaşayırlar. Mən elə eşitməmişəm ki, Ukraynada hansısa bir Azərbaycanlının, belə deyək, başqa regionlardan fərqli olaraq, başqa dövlətlərdən fərqli olaraq nə isə onları incitsinlər. Ona görə də Ukrayna bizim üçün çox doğma, əziz bir yerdir və Ukrayna xalqı gözəl xalqdır. O baxımdan biz parlamentlərarası əlaqələri daha da getdikcə möhkəmləndirməliyik. Bir gün biz danışıqlarda istər Ali Radanın birinci mabini ilə görüşdə və istərsə də parlament qrupu ilə, beynəlxalq komitə ilə görüşdə bütün məsələləri biz geniş həll etdik və gələcəkdə demək biz dəvət etdik ki, onlar da Azərbaycana gəlsinlər və biz bir daha gələk, belə deyək ki, bu danışıqlar əyani surətdə görüşlərə keçilsin və insanlar bir-birini tanısın, bayaq bir deputat həmkarımızın Ukraynadan olan территориальной целостности народов, которые проживают на этих территориях. Сегодня, пользуясь случаем, я хочу поздравить дружественный, не боюсь этого слова, азербайджанский народ с Новым годом, пожелать вам всяческих успехов, мира и процветания и веры в то, что завтрашний день принесет нам еще больше удовольствия от жизни. Вообще историю творят личности, и историю всемирного масштаба тоже творили люди, которых сегодня мы вспоминаем с благодарностью. Я хочу сказать, что историю новых отношений, строительства нового Азербайджана, новых отношений Украина-Азербайджан строит президент Азербайджана Ильхам Алиев. И сегодняшнее ознакомление уже в родном для нас варианте на родном украинском языке, потому хочу сказать откровенно, что мы позабываем русский язык в связи с тем, что уже 20 лет живем в независимом государстве. Я думаю, что такая же ситуация наблюдается и в вашей стране. Поэтому это имеет еще большое значение, поскольку выдана она была первично в жизни замечательных людей в серии. Абсолютно уверен, что это так и есть. Видя на месте в Баку, в других городах Азербайджана, как развивается ваша страна. Поэтому сегодня живая дискуссия в части презентации его, я думаю, была бы более активной, если бы мы ознакомились
ознакомились непосредственно с текстом, который произойдет впоследствии, а потом уже говорили предметно о страницах биографии. В частности, я обратил на многие факты, которые отложились в моей памяти из той истории, которую мы проживали вместе с президентом, потому что мой возраст немножко чуть больше вашего президента. Мы практически ровесники, и мне было очень интересно окунуться в исторические факты, которые мы проживали по-разному. Он, будучи студентом в Москве, я, будучи студентом в Киеве, но тем не менее точки зрения и автора, который изложил это событие, совпадают. Я считаю, что это событие останется для его участников очень важным, а после ознакомления мы готовы продолжить эту дискуссию или представление книги непосредственно по территории Украины. Спасибо. Мне кажется, сегодняшнее событие очень важное было для Украины, для Азербайджанской республики, поскольку мы смогли встретиться в формате представителей и парламентов Украины, и Азербайджанской республики, а также, конечно, наши сотрудники, руководители подразделений, кафедр, профессура Национальной академии государственного управления при президенте Украины. Очень важная состоялась дискуссия о сотрудничестве между Украиной и Азербайджаном. И самое главное то, что состоялась презентация книги, посвященная Альдару Алиеву. Очень важные были выступления со стороны Азербайджанской республики, которые касались подготовки книги, которые касались презентационных мероприятий по презентации книги. И мне кажется, вот тот формат, который мы проводили в Академии, он очень важен еще в таком контексте, то, что буквально вот в скором будущем мы будем отмечать 50-летие лидера Азербайджанской республики, нашего друга Украины. Я думаю, что это очень важно как для вашего государства, так и для Украины. Обсудить вопросы, связанные и с развитием сотрудничества двусторонних. Будет ознакомиться с посмотреть презентацию факультетов, заведующих кафедрой Национальной академии. Уважаемые коллеги, Азербайджанской республики, на протяжении последнего времени, последнего года мы трижды уже встречались и с Рейла, и для украинской стороны. И мы смогли в дискуссии с ректором Академии подписать в дальнейшем соглашение о сотрудничестве. И я думаю, что это наша дискуссия, наша встреча в Академии как раз происходит, потому что очень важный период в развитии Академии, период связан с реформированием по развитию Академии. Они очень важны для нас, и они будут, естественно, внедрены и принимают участие депутаты Верховного Совета. Я бы хотел отметить, что Академия государственного управления при президенте Украины есть главный. Дамы и господа, мне честь приветствовать вас от имени посольства Азербайджана. И мне, как послу, очень приятно сегодня вместе с нашими присутствовать в этом круглом столе, который посвящен один из наших депутатов здесь, профессор Мироламов, и отметить, что в годы независимости, в течение 20 лет, лидер Гейдар Алиев. И этот курс сегодня и международных вопросов. Украина поддерживает территориальную целостность Азербайджана. Взаимоотношения охватывает все стороны жизни, особые результаты. В прошлом году мы поставили в Украину почти 1,5 миллиона тонн нефти в море.
вопросом, потому что мои коллеги, я сейчас представлю, они будут охватывать этических наук. Депутат всех созывов нашего Милли Мечлиса, 4 созыва до сих пор было, Ильдар Ибрагимов. Заведует кафедрой в нефтехимическом академии Азербайджана. И еще у нас Икбал исполнительного комитета Конгресса Азербайджана. Они здесь, Акид Кульменбадов, Курбан Аббасов, как раз... За возможности презентации книги Ильхама Алиева. И все хорошо знают об известности авторитета, популярности одной из серий. Были и остаются среди самых востребованных читателями. По этой причине книг все благодарны. Думаю, что эти книги хорошо известны вам. Там и господа Кейдар Алиев, будущих времен, предполагают незаурядные писательские качества, которые безусловно имеются у Ильхама. Изданная «Молодая гвардия» является частью нового проекта «ЖЗЕ», биография продолжается, рассказывающего о жизни и деятельности действующих лидеров различных народов любви и почета. Знаком с этим этапом формирования личности Ильхама Алиева не только из официальной хроники, но и по своим благодарю отец, наставник и живой пример для Ильхама. Так и на фоне 70-90-х годов 20-х. Само имя Кейдар Алиев аккумулировало и воплощало в себе лучший в мире университет жизни. Главная цель удающейся страны и оставил в наследство школу государственности для защиты и восстановления независимости страны. Общенациональный лидер поднял достаточное отчаяние народа. Проводимая президентом социально-экономическая политика приносит огромную пользу стране и всему народу. Перед выбором экономическим кризисом мудрая и уравновешенная политика Ильхама Алиева обеспечила Азербайджану надежную экономическую безопасность. Важное место в книге автора отводят заслугам президента. Приведу одну мысль. Ильхам Алиев, в нашей стране невозможно построить демократию. В нищей стране невозможно постепенно притворяемое в жизни и проводящее к возрождению экономики, культуру и духовных ценностей. Достойный продолжатель дела Кейдар Алиева, президент страны, политику государства основывает на... И это тоже символично. Он скончался, слава Богу, Гусейн Маламироламов. Он еще будет писать много биографий. Многих людей. Начну, еще по сказать. Я что могу сказать? Два-три слова. Позвольте меня поблагодарить всех, кто здесь участвует на презентации. Даже я не знал. Он когда приехал в Баку, он, значит, переводит на английском языке книгу Кейдара Алиева. В общем, такой, он более-менее обширная книга. Он показал нашего президента и мне подарил, я очень рад. И сейчас тоже, на самом деле, в таком же сценарии, он нашего этого украинского и азербайджана, и азербайджанской, это дружная группа Эдуарда Зейналову и моего близкого друга Эльдара Ибрагимова, Кабал. Потом я очень благодарю ректора этого государства, Национальной академии государственного управления, при президента этого Украины Юрий Васильевич, спасибо вам говорю. И я желаю весь украинскому народу мир, шабот. Вам принес счастье, он вам принес изобилие и благополучие. Народному депутату Украины. Сегодня достаточно еще молодой человек. Страна Азербайджан, в общем-то, в сегодняшних условиях должен был делать только человек, который действительно мыслит современно, который действительно не только региона, но и мира. Поэтому мы встречались во время официальных визитов, во время... Вот вам просто расскажу свои впечатления. Это очень простое общение человека, у которого абсолютно нет таких критериев, знаете, как ему... Ты чувствуешь вообще ответственность этой встречи, ты чувствуешь ответственность за те слова, которые ты скажешь, здесь абсолютно нормально. Ты веришь в то, что действительно те программы, те стратегии, которые обсуждаются, они будут реализованы, потому что Азербайджан удвоит как минимум добычу нефти, удвоит экономический.
сегодня мы видим, что повышаются показатели, которые были еще 4-5 лет назад. Объем экономического сотрудничества между Украиной и Азербайджаном за последние 3 года вырос более чем в 2 раза. Развивается Азербайджан, и отношения между Украиной и Азербайджаном развиваются не только политически, но и экономически. Очень много внимания президент нашего коллеги. Сегодня мы презентация не просто книги, сегодня презентация книги портрета о нашем президенте. Поблагодарить за теплый прием. Мы эту теплоту ощущаем прям с минуты, когда сходим с трапа в аэропорту. Нам очень приятно. Мы приезжаем лично с помощью своих друзей при поддержке Киевского национального университета, господина ректора, проректоров, которые со мной вместе учились. Поэтому мне вдвойне, втройне приятно. Тут презентации книги, но я бы сказал бы более расширенной категории. Мы участвуем в презентации партийной организации Азербайджана. Я, кстати, был посланцем значит, той плеяды тех молодых студентов. Лично нас провожал. И в тот год, я помню, он всегда каждый раз давал напутствие, что мы вас отправляем учиться в самые ведущие университеты. Это Москва, Азербайджан. Я хотел бы коснуться сходу, никогда никакие отношения не создаются просто так. Эти отношения были еще, значит, рухнула советская власть. Значит, опять наши отношения между Украиной и Азербайджаном, они качественно и количественно отличаются от отношений, двойственных таких двусторонних отношений. На украинский язык. И еще тем более знаменательно она, потому что к месту вы это сделали, дорогой господин. Вот такой мы сделали все подарок нашему президенту, за что я автору выражаю большую благодарность. Он вообще действительно сделал 3 замечательные книги, помимо того, что он покойным Виктором Андрияновым, они сделали очень большое дело, потому что вот книга Гейдара Алиева, она была первой о нашем общенациональном лидере, и вышла она сегодня в Москве в престижной независимости. Я вот вижу, что здесь, значит, я перелистала ваш справочник о вашей академии, и на первой странице видел указ президента Украины Леонида Кучма о создании, потому что там, помимо того, что там участие молодежь, повышает свою квалификацию государственные служащие, и кад для того, кто оканчивает эту академию, обе эти академии, я думаю, что высоко держит это знамя. Уже вышел 4-й томник, это Гейдар Алиев, личности эпохи, в общем-то вся история Советского Союза в этих 4 томах, они по периодам его жизни. Здесь 4 тома, и они все для библиотеки я написала. А это последняя моя книга «Друзья мои, прекрасные черты». Многие из этих публикаций публиковались в московской, российской печати. Вот. И здесь, кстати, начинается эта книга очерками об Ильхаме Алиеве и о Михаиле Банханове. Я думаю, вам тоже будет любопытно прочитать. В принципе, здесь очерки о всех выдающихся деятелях нашей культуры. Поэтому, как бы, энциклопедия культурная жизнь. Они еще долго будут бередить нашу память, те, которые жили в те времена, и мы напряженно вслушивались информационные чешского лидица, белорусской хатени, нашего карталисов. Но уже в новейшей истории, в 92 году, еще была теория драма. Хаджалы, азербайджанского села, которое исчезло из карты. Я ему послал смс-ку, почему его здесь нет, делегация есть, а его здесь нет, я его не вижу. Я получу ответ, почему Олег Гусейнов не приехал ко мне в гости. Мы говорили об этом с другим, потому что против этого категорически выступает другая сторона. Но факт-то был, да, юристы говорят, факт-то был, юридический факт наступил, и этого мы среда с теми, кто безвинно убиен. И в этом отношении наша страна пострадала очень сильную дискуссию о памяти жертв Голодомора, который был 80 лет назад. Ассамблею. Это инициатива Эдуарда Зиналова, и обязательно она у нас получится. И это будет такая огромная площадка для вот у Баку, может быть, вы конечно, я хочу убедиться. Почему азербайджанский народ обратился к Гейдару Алиеву спасти страну? И печатано было Ильхам Алиев, будущий лидер Азербайджана. Тогда поднял, поддержал. И еще я вам скажу, что Гейдар Алиев почетный.
События, подобные тому, что состоялось сегодня у нас здесь в Академии государственного управления, имеют большое значение, по моему мнению, для укрепления дружественных связей между странами. А оценивая еще нашу бывшую совместную историю, они еще сегодня особо значимы, поскольку в период перестройки, трансформации наших обществ, построения новых государств, мы утратили как-то связи, которые были наработаны раньше, в частности, связи экономические. Сегодня мы имеем с Азербайджаном очень хорошие отношения на политическом уровне, на гуманитарном. Мы восстанавливаем, не боюсь этого слова, наши тесные парламентские связи. И теперь за нами будет очередной ответ, уже поездка нашей группы дружбы парламента Украина-Азербайджан в Баку, для того, чтобы на месте обсудить темы, которые нас волнуют. Конечно, мы обеспокоены той ситуацией, которая не решается сегодня, в частности, территориальных вопросов, которые существуют в вашей стране. Это вопрос политический. Я думаю, что без вмешательства европейских, а может быть и мировых организаций, найти компромисс будет сложно. Но что с нашей касается стороны, мы всегда будем стоять на позиции права. $2,000 falan.
Erkan bunu təxmin elədi, yəqin ki, əllə Мы вам покажем небольшой видеофильм о нашем пребывании в Нахичеванской автономной Вали. Сказочный край, море наслаждения получили, очень... Договор о сотрудничестве между нашей школой и школой селения Шахтахты имени академика Зарифы Али. Очень приятное впечатление Пире Басовича Нагиеве. Это министр. Мы как раз приехали первый день у него на прием. Это очень благодарны. Ника Зарифы Алиевой. Это педагогический коллектив школы. Очень приятные, милые. Басович Рустамов и Пире Басович Нагиев, министр, были там, мы все вместе в этой школе. Детки красивые. Учитель рисования сам нарисовал три картины. Вот эти две были. Значит, что мы увидели в школах и прочувствовали Азербайджана, маленькие детки третьего класса. Я была восхищена до глубины души. И в конце трижды Азербайджан, Азербайджан. Вот это очень красивое место. Очень. Это одна из школ, очень красивые школы. Мы прочувствовали, что правительство огромное внимание уделяет. Это гостиница, где мы проживали. Да. Принимали нас как представителей украинского. Это школа, по-моему, в микрорайоне, где-то там внизу. Это школа перед этим, да. А это я там интервью у памятника. Представьте, что это республика, находящаяся уже столько лет в экономической части Азербайджана. И как она развивается. Тогда что говорить о других частях Азербайджана? Это чудо. Это чудо. Много ее видели и очень благодарны господину послу Эйнулиме Алиму вот за эту пыль. Там, где Евровидение, что ли, будет? Очень славно. Сейчас там ничего нету. Прежде этого я хотел сказать, что действительно все, что вы видите здесь, относилось ко всему этому. И в результате получился музей здесь. И не только все затраты, как сказать, взял на себя, но тоже своей душой вложили все, что участвовал в этом деле, наш намек. Намик Кулеев, он очень скромный. Эльдар Бәлібов, дадим слово. Да, Валентина Васильевна, мы очень благодарны вам, что вы создали такой красивый. Я хочу представить музей, да. Маленький такой подарок. Спасибо большое. Красивый, дорогой подарок, спасибо. Примерно 3 дня тому назад. И, к счастью, автор сам прибыл сюда в составе нашей делегации. Очень приятно. И вчера... Очень приятно. Плачет. Моих художественных очерков, которые были опубликованы в российской печати, и несколько здесь очерков больших посвящено Ильхаму Гейдаровичу и первой нашей леди, то есть сыну и невестке Зарифы Ханым. Поэтому я думаю, что эта книга имеет право находиться в вашем музее. Да, спасибо. А это на украинском, кстати, очень интересную книжку нам подарили сегодня наши молодые. Хорошие слова, мудрые изречения нашего общего национального лидера. Я думаю, тоже хорошо. Фотографии. Ему понравилось. И я вот чувствую, что он обязательно побывает в нашей школе. Я думаю, что мы уже бьемся.
Тем, что деток нет таких школьного возраста. То есть в Ирпене. Ну, я имел встречи с этим. Конечно, с ними. Да? Может быть, когда-то вы приедете, увидите еще наших деток. Вот правильно.